Не прошло и полгода, как в Лучках после капитального ремонта решили открыть отделение почтовой связи. На праздник приехали руководители почтовой связи Кингисеппской и Санкт-Петербургской, а также председатель комитета по информатизации и связи правительства Ленинградской области Александр Демидов. В этом году мной была поставлена задача, чтобы мы каждый месяц открывали отделение после реконструкции. Что такое реконструкция? Вы видите своими глазами. Вы в других отделениях бываете, вы понимаете, насколько они отличаются все-таки от этого великолепно созданного предприятия, структурного подразделения. Сюда действительно радостно заходить. Я думаю, что ведь многие из вас были в отделении Сбербанка, да? Конечно. И вы всегда хотели, чтобы почтовые отделения выглядели так же престижно, как отделение Сбербанка. В данном случае вы видите, что это возможно. Это возможно, и это будет делаться. Так вот, я хочу сказать, что мы не только каждый месяц открывали новое отделение после реконструкции, которая... Что такое реконструкция? Сейчас вот я скажу. Это полная замена всех технологических сетей. Это замена полного оборудования. Это, как вы видите, здесь даже есть пункты коллективного доступа. То есть не каждый житель вашего района имеет возможность приобрести для себя персональный компьютер. Вы в данном случае можете совершенно спокойно пользоваться услугами интернет. Вы можете пользоваться услугами, госуслугами, имеется в виду, которые размещены здесь. Вот. И прекрасные стенды. То есть есть возможность приобрести почтовые марки, конверты, выбор открытых. Товары народного потребления. Все, что не происходит, все к лучшему. Несколько месяцев жители Лучек испытывали неудобства от того, что приходилось ехать за почтовыми услугами в центральную часть города. Управление почтовой связи сделало прекрасный подарок для жителей старой части города. В такое помещение теперь и зайти приятно, и услуги получить. Когда она на ремонт закрывалась, как будто у меня руку отняли, понимаете? Это какое неудобство ездить все время в сланцы за пенсией, за корреспонденцией, за посылками. А здесь все под боком, здесь все родное. Эта реконструкция для Почты России провела Почта России за свои, значит, средства. То есть в этом помещении полностью сделан ремонт. То есть остались только стены, минус потолок и минус пол. Это все сделано. Новая мебель. Это значит, что люди сюда будут приходить, с удовольствием получать услуги. Удобно работать оператором, потому что помимо того, что клиентского зала красивого, аккуратного, есть еще подсобные помещения, которые позволяют работать и операторам, и почтальонам в более комфортных условиях. Ну и, соответственно, сохранность будет соблюдена. Здесь соблюдено все те условия, которые должны, согласно политике Почты России, оказываться. Оказываются все услуги буквально в данном отделении по почте. Жители Лучек нечасто радуют руководителей местных властей, а тем более начальники ведомственных подразделений. На этот раз повезло. У коллектива Лучинской почты теперь есть все основания для хорошей работы. Честно говоря, как глава администрации, я сегодня по-человечески рад, что у нас в городе происходит такое событие. Я очень рад, что оно произошло в нашем микрорайоне, рад за жителей микрорайона Лучки, что у них будет такая прекрасная возможность пользоваться таким подарком, который мы сделали Почта России для нашего города.